Автомобиль на батарейках за 1 250 000 рублей. Нет, это не очередная дорогая игрушка для олигархов. Это первый отечественный электрокар «Лада Эллада», который уже запущен в серийное производство. На днях в Пермь поступил пока единственный на весь город экземпляр этой автоновинки. Наш корреспондент Евгений Гуляев первым в городе провел тест-драйв чудо техники. На первый взгляд обычная «Лада Калина», однако достаточно сесть за руль, технические изменения сразу привлекают внимание. В «Элладе» установлен совершенно другой щиток приборов, здесь показан амперметр, также есть функции навигационной системы. С коробки основного рычага, конечно же, основной рычаг поменялся, и заглушка сверху совершенно другая. Здесь есть, так скажем, две передачи, только вперед и только назад. «Эллада» – первый электрокар в нашей стране. Ни бензиновый, ни гибрид. Работает, как и детская игрушка от батарейки, только очень большой. В «Элладе» вместо привычного силового агрегата, двигателя внутреннего сгорания, установлен электрический силовой агрегат мощностью 82 лошадиные силы. «Эллада» развивает скорость до 130 км в час. Полной батареи хватит на 150 км. Зарядить можно на спецзаправках всего за полчаса. Однако таких в Перми нет. А можно и в бытовых условиях от обычной розетки. На другом конце провода зарядного устройства находится обычная бытовая вилка. Правда, заряжать таким способом придется до 8 часов. Производители позиционируют этот автомобиль как городской экономичный вид транспорта. 70 рублей на 150 километров. Средний расход бензинового двигателя на это же расстояние составит 500 рублей. Первое, на что обратит внимание водитель, севший впервые на «Элладу», это то, что здесь полностью отсутствует звук двигателя, потому что здесь не двигатель внутреннего сгорания, а обычная, даже не обычная, а большая батарея и электропривод. Однако автолюбители пока холодно отреагировали на отечественный электрокар. В первую очередь смущает, конечно же, цена машины – 1 250 000 рублей. За такую сумму можно купить вполне укомплектованный кроссовер, так что пока вряд ли стоит ожидать очередь покупателей «Лады» и «Лады». Lexus, Toyota, BMW. Я предпочитаю японцев. Полноприводный внедорожник? Да. Неинтересно, не куплю. Ну, пока машина непонятна, пока непонятно, как обслуживать, где заряжать, то есть, просто только из-за этого. Когда будет она уже массовая, тогда можно будет думать. Производители и продавцы «Эллады» успокаивают, скоро отечественный электрокар пойдет в широкую серию, цена будет значительно ниже. У тех же, кто хочет протестировать новинку российского автопрома, возможность такая есть, причем уникальная. В Перми это пока единственный экземпляр «Лады» и «Эллады». Евгений Гуляев, Дмитрий Ратегов, «Свободные новости».